Добрый вечер. Известная всем фраза «служить бы рад» стала делом всей его жизни. Жизни, которую он посвятил служению Ее Величеству музыке. Сегодня наш с вами гость, известный хоровой дирижер Александр Переверзев. Александр Владимирович, добрый вечер. Добрый вечер. Вы знаете, о чем я вас сразу хочу спросить? Вот ваша жизнь как хорового дирижера, ну, что называется, сложилась. Многолетняя жизнь в искусстве. А вот если честно, вот не приходит порой сожаление о том, что мальчишка вот тех времен со скрипкой в руках не пошел по своему пути, ну, по пути, скажем, такому, как Давид Ойстрах. Да нет, ну, у меня получилось это все с легкой руки Клавдии Ивановны Шульженко, которая в 6 лет вот получилось так, что она снимала квартиру с роялем. Тогда не жили звезды в гостиницах, они снимали дорогие апартаменты. И она жила напротив парка Чкалова, в этом доме, который слева от оперного театра. Так где сейчас Кофе Лайв. Это не слухи, что она вас благословила в искусство? Именно она. А я был такой маленький ребятин на лорете, пел низким голосом. И учитывая, что мы ходили каждую субботу на концерты оркестра, я приходил, становился на табуретку и дирижировал. И с другой стороны этого дома было 13 душ соседей. И вот я всех этих бабушек забавлял своим чистым, значит, голосом. И иногда и выступал, но тогда, вы же понимаете, не было такого пиара. И так получилось, что она случайно услышала, позвала меня на свою сторону и 40 минут экзаменовала. И когда я приходил, ее проведывал, она уже была такая, ну, почти не ходила. Очень много смеялись, потому что получилось так, что моя бабушка была, значит, еще жива, да, и когда она меня позвала, кто родители? Она говорит, они на работе. Что? Это мне надо с ними поговорить. Это будет второй Силантьев, надо его дать на скрипку, потому что Силантьев скрипач, и он тогда был заслуженный деятель искусств, и он тоже получит. Это мальчик уникальный. Ну, там я пел там и Санта-Лючия им, там, и Вернис Соренто. Чего только не пел, значит, у нее всегда мужья были пианисты, аккомпанировали, сама она только там меня распела. Вот. И вы знаете, первым пришел мой папа случайно, который, в общем-то, никогда не приходил первым. И Царство ему небесное, он рассказывал, что на полусогнутых ногах зашел к ней туда, на ту территорию, где она жила. И, в общем, после долгого разговора она взяла клятву, что я все-таки буду не инженером, как он хотел, а буду, значит, дирижером. И когда-то будущий Силантьев, папа, короче, поклялся ей, встал на колено, бабушка его научила, поцеловал руку, она ему дала контрамарку на вечерний концерт. Это был концерт в мюзик-холле, который был на месте нынешнего горосполкома, там был по кинотеатру Победа, и вот в этом, в самом центре. Маму одевали все соседи, потому что, ну, жили мы, понятно, сами да, понимаете, не понятно. очень богато. Вот. И через 2 дня меня отвели в музыкальную школу после этого концерта. И ну, она была, как действительно папа сказал, как Деви Марии на свидании. То есть она была всесоюзная певица, то есть покруче Пугачевой наверняка сейчас. И несмотря на это, она умерла в нищете. Вот я недавно видел передачу об Ольге Воронец, они были соседями. Но мне еще повезло ее видеть один раз на ее юбилейном концерте. Я поехал в Москву, там ездил походить в театры, да. Я специально подгадал, вот, и Александр Ворошилов, мой соученик, помог мне сделать в колонный зал Дома Союзов на концерт. И в этот день, значит, я купил такой букет цветов. Потом, значит, когда все звезды ушли, я зашел, значит, меня, значит, сказали, вот этот мальчик, который вы должны знать. И она вспомнила, как меня зовут, что я Саша Переверзев. Переверзев был знаменитый актер Иван Федорович. А Саша, потому что много раз вот,
мы когда с ней беседовали, она говорит: Александр, это победитель, ты должен заниматься, ты должен это. И вы знаете, вот то, что она вспомнила даже, как меня зовут, меня просто, ну что, ты заслуженный уже? Я говорю: нет, Клавдия, еще нет. Будешь, вот. И я мог получить буквально через несколько лет, когда в 1977 году я с юностью выступал во Дворце Украина на заключительном концерте лауреатов украинских народных коллективов народного творчества. И все люди, кто были там, они все получили звание, надо было срочно вступить в партию. Мне это не удалось, не буду сейчас акцентировать на этом, а другие получили. Так что вот, вы понимаете, Но там все сложилось, да? Да, скрипка мне дала, в общем-то, определенный слух, остроту слуха и так далее. Вот, и так получилось, что я не пошел после этого учиться, потому что было написано с 18 лет в музыкальное училище, даже на дирижерско-хоровое отдел. 1951 год. Александр Владимирович Переверзев родился в Днепропетровске. 1966 год. Закончил музыкальную школу по классу скрипки. 1967-1970 годы. Студент Днепропетровского музыкального училища. 1974 год. Александр Переверзев заканчивает Харьковский институт культуры. 1974-75 годы. Служба в армии. Александр Владимирович, вы знаете, я вот помню те времена, когда, я думаю, вы тоже такие случаи знаете, когда то ли в филармонии, то ли в театре солистов, ну, в результате какой-то внутренней конъюнктуры, как в наказание переводили в хор, в хоровую капеллу. Вы согласитесь с таким? Я имею в виду, что это второй, третий слой. Да нет, вы знаете, хоровой коллектив – это совсем другое дело. И если считать хористов людьми второго сорта, то тогда бы ни один оперный театр мира не имел бы вот той высоты, которая, значит, может быть только благодаря хору. Я имею в виду оперные спектакли, не балетные. Как и в балете кардебалет. Ну, представьте, что там будут неровные линии в балете, да? Я ведь, мальчик был очень такой любознательный, я читал много, я читал даже книги о дирижировании еще, учась просто в школе. Я анализировал, когда дирижировал Провоторов или Дудкин, потом Михаил Корсавин был. Для меня это были боги, понимаете. Я приходил, и меня в библиотеках знали все библиотекари. Вот. Но получилось так, что я почему сейчас вот отвечаю. Значит, я прочел о том, что Большой театр, будучи в Италии, это Мекка, в общем-то, оперы, да, то на бис вызвали хор Большого театра после сцены выхода Хованского в Хованщине. Зал 15 минут хлопал, и пришлось Борису Хайкину взять палочку, и они исполнили на бис эту сцену, там, помните, детки, как вы по щиколотку. Совершенно шикарно. Вот как могут быть хористы людьми второго сорта? Ничего подобного. Можно ли без хора передать, ну, все силы полотна произведения? Наверное, безусловно. Вот представьте Бориса Годунова или Хованщину без хора, или Аиду. Это нонсенс. Ну, в принципе, такие истории еще есть и сейчас. Не хочу в это вдаваться, даже в нашем театре. Вот. Не знаю, был бы я на месте руководства, может быть, я говорил бы по-другому, но я всегда как-то жалею тех людей, которые, в общем-то, которых переводят. И мне кажется, что все равно мой опыт работы доказал, что всегда, вот мы где-то ехали на гастроли или там на какие-то ответственные концерты, укрепись, возьми там крепких певцов, там, в том числе там, с оперного театра. Я убедился, что они начинают там, показывать голос, выделяются. Когда я делаю пиано, обязательно кто-то торчал. И я там сердился, топал ногами и говорил: ребята, а вот нас заставляют, там, я вас прошу спеть пианиссимо. В пианиссимо больше идет и от Бертонова больше сердечности, иногда чем... Вот я как раз хотел об этом спросить. Вот на ваш взгляд, в чем вот тонкость, притягательность хорового исполнения? Но хоровое искусство – это в общем, древняя штука. Когда люди насыщались едой, там, у древних даже, да, или там
охотились, потом там семейный там какой-то ячейка, да, ну, если можно было назвать про то время, то у них была потребность петь. И сейчас я обеспокоен, что все меньше и меньше за столом можно услышать хорошую песню, исполненную всеми, да. И я это уже ощутил, когда мы были во Львове неоднократно, да. И когда львовские хоры пели, а мои молодые ребята, ну, не знали. И не потому, что они виноваты. Их никто не научил с детства. А от меня требовалось уже другое, петь там классику, народные песни, чисто хоровое. И тем не... А от своих учеников в училище, сейчас в консерватории, я заставляю, чтобы они знали ну, минимум 10 колыбельных. Потому что именно с материнской колыбельной, исполненной дома матерью или отцом, я тоже пел своим детям. Да? Это начало. Начало хорошего вкуса. Если хотите, вот такое, может быть, я скажу парадоксальное, но хороший вкус начинается с материнской колыбельной. А сейчас же включает все и да, и средства массовой информации виноваты, потому что то, что мы сейчас смотрим, это ужасно, конечно. Люди не хотят петь в хоре, все хотят быть народным артистом, попасть на передачу и проснуться знаменитым. Не всем это удается. Да и мы знаем зачастую, что еще там не победил Дима Билан, великая звезда современности, а уже было написано в интернете, что он победит на втором Евровидении. Я вообще не считаю этот конкурс. Вот. А вот мне пришлось побывать, и вот хоровые фестивали в Прибалтике, вот это нечто. Вот где. Сейчас уже и у них этого нет. Они проходят, но уже нет той волнительности, той возвышенности, которая была, когда люди шли, вот как мы во Львове, шли все хоры, и Польша, Германия, Чехословакия, Россия, Белоруссия, и мои хоры, и шли на площадь в воскресенье, чтобы спеть совместно 5 произведений. И дважды я дирижировал хором, получается, всей Европы, 3000 певцов. И вы знаете, за мной стояли люди, ну, зрители, собственно, да, и они начинали петь не хуже, чем те, которые пели вот по нотам, потому что я понимаю, что многие коллективы тоже, молодежь, не знала этих произведений, а было оговорено, вот 5 произведений петь. Я повернулся, даже дирижировал и хором дважды, хором вот всей Европы, и мурашки по телу были, когда запели сзади люди, знаете, аж мокрая спина. Вот это такой исполнительский кайф редко испытываешь. И высшая благодарность, наверное. И высшая благодарность, потому что потом подходили люди, там, причем очень интеллигентные и так далее, и даже целовали руки. Вот, сказать, вот это для меня было дикостью. 1975 год. Александр Переверзев начинает преподавать в Днепропетровском музыкальном училище. В этом же году становится руководителем студенческого камерного хора «Юность». 1982 год. Александр Переверзев награжден бронзовой медалью в выставке достижений народного хозяйства СССР. В 1986 году проходит стажировку в ведущих хорах Эстонии. 1991-94 годы. Александр Переверзев, студент Харьковского государственного института искусств имени Котляревского. 1993 год. Создает и руководит камерным хором «Струны сердца». 1994 год. Александр Переверзев становится лауреатом премии имени Штагаренко. 1998 год. Александр Владимирович получает награду «Лучший дирижер». 1999 год. Избирается президентом Ассоциации хоровых дирижеров. Ну, вернемся к вам. Хоровой дирижер – это кто прежде всего? Вы задумывались над самим собой? Хоровой дирижер – это ненормальный человек, особенно те, кто работает в самодеятельности. А я всю жизнь проработал в самодеятельности. Когда вот я в 9 классе, значит, заменял своего друга и с ансамблем, мне говорят: вы хор можете, значит, выставить? Я говорю: запросто. Я не умел дирижировать, но я читал там, я обратился за помощью к своему руководителю хора, который был у нас в музыкальной школе, и я за 3 недели
вывел их на 3-е место, проиграв только 2 своим будущим педагогам и победив остальных. Это было по техникуму. Этот фестиваль «Студенческая весна», он шел и по вузам, и по техникуму, он и сейчас еще идет, но уже, может быть, не в таком объеме. И я скажу, что если в профессиональном коллективе, у дирижера есть там инспектор хора, там куча хормейстеров, там, да, то в самодеятельности дирижер это все, он и мама, и папа, он и администратор, он и сестра-хозяйка, он и кормилец, и поилец, и сам себе и дирижер, и начальник штаба, и библиотекарь, потому что мне приходится писать ноты, а раньше же не было ксерокса. Вот я каждому певцу, представляете, расписывал партию, а потом и партитуры, вот, и это колоссальный труд. И вот Алексей Денисович Карзников, заведующий отделом в то время, который, вот, так сказать, увидел, как я дирижирую, он говорит: сын мой, а значит, ты где, значит, в училище культуры там, или пед? Я говорю: я в училище, я кому учусь, не продайте меня. Потому что, ну, нет, понимаете, и он говорит: а что ты не поступаешь? Короче говоря, я пришел, и меня экзаменовал сам Михаил Львович Оберман, прежний директор. Это был фантастический человек. Вот. Я ему там спел, сыграл, он мне потом ритм, все как и сейчас. Я спел 3-й романс демона. А что ты еще можешь спеть? Я говорю: арию мистера Икса. Ты сошел с ума, сынок. Спой подмосковные вечера. Вот. И потом, сколько я учился, Михаил Львович вот меня опекал, царство ему небесное. И вы знаете, он настолько был душевно богатый человек, что во многом у него я взял вот то, ради чего можно сказать, что удается мне мое творчество. Надо любить людей. Моя семья говорит, что я женат на своей работе. Видят они меня поздно. Это я только сейчас, вот 3-й год в интернете, до этого я даже не думал, я там могу войти, то я слушаю в основном свои любимые оперные спектакли. Вот, поскольку где-то в глубине души хотелось пойти дальше и стать симфоническим дирижером, и именно оперным. Иногда мне снилось, что это